Всем привет! Сегодня у нас ретроспектива, где мы с вами вспоминаем легендарные советские легковые и грузовые автомобили, сравниваем масштабные копии разных эпох, которые копируют один и тот же прототип. Герой сегодняшнего видеоролика – представительский седан ЗИЛ-117. Машина не совсем характерная для советского периода, в плане дизайна она больше похожа на американский автопром, но мне подобные ЗИЛы всегда очень нравились, и также нравилась масштабная копия, изготовленная на Тантале. И это, пожалуй, одна из моих любимых советских моделей. Мы посмотрим на новодельный российский вариант, который тоже давно снят с производства. Эту модель я приобрел по случаю, как частичку истории, и поначалу я хотел использовать эту масштабную копию как донора запчастей, потому что у меня в коллекции довольно много старых советских 117-х ЗИЛов в разной степени комплектности. И пару моделей я тоже вам приготовил, чтобы вы посмотрели, чем отличается советский вариант от новодельного российского. И эти модели мы сравним с журнальным аналогом, изготовленным в Китае, серия «Автолегенды СССР», выпуск номер 61, который поступил в продажу 7 июня 2011 года. В киосках эти выпуски продавали за 320 рублей, хотя рекомендованная розничная стоимость на тот момент составляла 279 рублей. И чтобы освежить в памяти, как выглядел настоящий прототип, я вам приготовил журнал от модели из серии «Автолегенды СССР». Мы быстро его пролистаем и потом уже сравним масштабные копии. Давайте уберем модели, чтобы они нам не мешали, и посмотрим, что изображено в журнале. На лицевой стороне есть фотография настоящего прототипа в черном цвете. И, кстати, где-то 5 лет назад у нас продавали настоящую машину, за нее просили около 200 тысяч евро, она была в идеальном состоянии, с маленьким пробегом, откуда ее откопали, мне неизвестно, но, кстати, эта машина очень быстро исчезла с продажи, видимо, кто-то приобрел ее в частную коллекцию. Можно почитать историю создания этого автомобиля, ранний образец с видоизмененными задними колесными арками. Также можно посмотреть, у автомобиля немножко другие хромированные декоративные колпаки. Есть фотографии с испытаний, также события, которые происходили в стране в тот период. Автомобиль в темно-бордовом цвете. Написано, что это единственный экземпляр, изготовленный на заводе в этом цвете. Дальние родственники. Rolls-Royce Silver Shadow 1. Есть плакат, который при желании можно повесить на стену. Фотографии интерьера. И в плане дизайна эта машина очень похожа на американский автопром, как внешне, так и изнутри. Ну, видимо, вдохновлялись какими-то американскими автомобилями. Все же в тот период американская техника была законодателем мод. Интересно расположен топливный бак и его горловина. Она прячется за декоративную накладку. И подобное решение можно встретить на старых москвичах. Там горловина пряталась за номерной знак. Технические характеристики, схематический чертеж и другие модификации. ЗИЛ-117В, парадный фаэтон. Анонс на следующую новинку, на тот момент ВАЗ-2105. Такая модель есть в моей коллекции, но, по-моему, до сих пор на нее я не сделал видеообзор. И давайте начнем с обзора российской новодельной модели. Она поставляется в довольно крупной картонной коробке, оформленной в новом стиле. Написано Holding Incotex. На нижней стороне есть информация, на задней стороне список тех моделей, которые выпускались данным заводом. Коробочка потрепанная, но в таком виде я приобретал ее в свою коллекцию, поэтому что есть, то есть. И, кстати, здесь сохранился штампик с датой изготовления, написано сентябрь 2010 года. Вот так выглядит этот вариант. Он не сильно отличается от старого советского ЗИЛа. Единственное, хром уже не золотистый, а серебристый. Ну и, конечно, более большие зазоры, не очень хорошее качество покраски.
И эта модель собирается без клея, и у нее потерялся маскот. Он тоже был вставлен, не углядел, деталька потерялась, теперь ищу ей замену. Можно открыть дверки, хотя задние двери довольно сложно открываются, потому что не за что зацепиться. Здесь дверка вместе с поднятым стеклом. И это, по-моему, единственная модель на Тантале, которая выпускалась в таком варианте. Еще у Нивы были поднятые окошки, но там немножко другая конструкция. Сиденье из черного пластика, как панель приборов и рулевое колесо. В багажнике спрятана запаска. Очень симпатичные задние фонари из прозрачного пластика. Можно открыть другую сторону. Сейчас подцепим заднюю дверку. И также можно заглянуть под капот. Хорошо детализирован двигатель, он в хроме, короб воздушного фильтра из черного пластика. И также виднеется металлический радиатор охлаждения. И у этого автомобиля подрессоренная подвеска, и машина очень плавно катится по столу. Нижняя часть тоже вполне хорошо проработана, металлическое днище, пластиковая рама, есть карданный вал, топливный бак. Написано «сделано в СССР», но это модель уже российского производства. И могу вам показать старые советские аналоги, но это не номерные модели. Данная масштабная копия у меня немножко потрепана, и нужно будет подкрасить сколы и немножко пройтись полиролью, чтобы вернуть ей прежний лоск. Но этот автомобиль полностью комплектный. И, кстати, у него серый салон, а рулевое колесо тоже черного цвета. И вы можете посмотреть на хром. Здесь он золотистый, а у новодела уже блестящий серебристый. Точно такое же оформление передней части, пластиковый хромированный маскот, тоже открывается капот, в багажнике присутствует запаска. Днище точно такое же, правда, лучше сделаны надписи. Во всяком случае, они не залиты краской. И тоже подрессоренная подвеска. И покажу вам еще один старый советский ЗИЛ, и у этой модели тоже утерян маскот, и куда-то делся один поворотник. Эти детали вставляются в бампер, и, видимо, тоже элемент выскочил и исчез в неизвестном направлении. А в остальном эта модель тоже более-менее комплектная. У нее салон серого цвета, как и у этого экземпляра, а у этой модели, еще раз повторюсь, салон из черного пластика. Тоже подрессоренная подвеска. Выпадает решетка радиатора, скорее всего, из-за этого и потерялся поворотничек. И у автомобиля тоже есть небольшие сколы, но краска еще в нормальном состоянии. И давайте посмотрим на журнальную интерпретацию ЗИЛ-117. Вполне удачная модель. И если посмотреть на правительственные ЗИЛы из серии «Автолегенды СССР», то им катастрофически не везет. У многих машин переразмеренные колесные диски, также попадаются экземпляры, совершенно не похожие на настоящий прототип, а вот эта модель – это редкое исключение. И, насколько мне известно, это просто перепаковка того автомобиля, который выходил в европейской журнальной серии, посвященной автомобилям Джеймса Бонда. Установили антенку, зеркала заднего вида в хроме. Номерные знаки уже ставил самостоятельно. Изначально здесь были пластиковые таблички с надписью ЗИЛ. Вполне хорошие колесные диски.
И вот так выглядит нижняя часть. И, конечно, китайское изделие более ажурное, но, на мой взгляд, российская машина отлично передает образ настоящего прототипа. И оформление передней части мне больше нравится у старой танталовской модели. Во всяком случае, фары более приближены по размерам к настоящим, и также более выразительно смотрится решетка радиатора. Хотя, возможно, количество прорезей не соответствует действительности. И могу вам показать, как выглядят задние части. Так смотрится днище. А по габаритным размерам автомобили примерно одинаковые. И, кстати, эти модели отлично смотрятся, стоя рядышком на полке. Пишите ваши комментарии, какая из показанных масштабных копий вам понравилась больше всего. Какой автомобиль, на ваш взгляд, на сегодняшний день лучше повторяет обводы настоящего прототипа, и что бы вы выбрали в свою коллекцию? Более грубое изделие с открывающимися элементами или новодельное китайское изделие без открывающихся элементов, но более точно копирующее настоящий прототип. Если вам понравился данный видеоролик, не забывайте поддержать его лайком. Вступайте в мои группы в социальных сетях, ВКонтакте и Фейсбуке. Жмите на колокольчик, если вы не сделали этого раньше, чтобы не пропустить уведомления о выходе новых видео на этом канале. И можете заглянуть на мой второй канал, там тоже выкладываются видеоролики на масштабные копии из моей коллекции. На сегодня это все. До новых встреч. Пока.